Друзья мои, мне тут периодически приходят в личку сообщения, почему у вас такие проблемы со звуком, лишние шумы и так далее. Слушайте, мы рабочее агентство. У меня сейчас вот здесь, вот вокруг меня происходит рабочий процесс. Там снимается одежда для интернет-магазина, Муфасаил наш с Варей о чем-то договариваются про съемки и так далее, и так далее. Поэтому имейте в виду, иногда могут быть лишние звуки. Ничего страшного. Самое главное то, что я вам буду давать реально полезную информацию, а не фигню, которую вам дают всякие инфо-цыгане. Я даже заикаюсь немножко, но это будет снято одним кадром. Муся, я снялась!